Отель у самого моря, расположен на 6 сотках земли, общая площадь домов 410 метров квадратных, цена $240 тысяч, полностью со всем оформлением. Располагается объект в самом Черноморске, классное место, буквально к морю, тут пройтись 3 минуты, сейчас пройдусь и покажу вам. Вот я вышел за ворота и иду к спуску. А вот у нас сейчас уже и направо спуск к воде. Вот, друзья, мы уже и на море. Вот такое красивое у нас море.